Историческая справка. Первый салют был произведен на территории Смоленского княжества в 1396 году. Первый факт, который мы встречаем в летописях, в том числе и в белорусско-литовских летописях, о том, что Василий встречал своего зятя громом салюта из нескольких пушек. И причем указывается о том, что этот салют продолжался на протяжении нескольких часов. Троицкая летопись указывает конкретный год, 1396 год, и говорит о том, что вот эта встреча в Смоленске между Витовтом и Василием произошла накануне Пасхи, которая приходилась на 29 апреля. То, что таких подобных случаев на страницах летописи мы не встречаем до этого, да, говорит о том, что вот этот, так сказать, салют, он, по сути дела, являлся первым салютом в истории вообще не только Великого княжества Литовского или Московского государства, вообще в истории Восточной Европы, если так можно сказать. У нас первые мысли о проведении фестиваля фейерверков «Смоленский звездопад» были в октябре 2010 года. Затем мы эту идею предложили губернатору Смоленской области, он ее согласовал в ноябре. И с ноября месяца начался нелегкий путь именно воплощения данной идеи, данного проекта в жизнь. Площадка планировалась на мосту, чтобы увидели все жители города, да? И одна сторона Днепра, и другая за Днепром. Она идеально подходит с моста. Но там потом с летом начались реконструкции по поводу набережной, да, хотели делать. И народу, да, уже половина не вмещается. Ну и плюс мост, власти перекрыть могут только вечером с 6 до 9 вечера. А здесь такая работа, что надо целый день, чтобы пиротехники работали, да? Устанавливали заряды, провода, тестировали и так далее. То есть это работа не 1 час, не 2 часа. Это надо минимум часов 8, да? Поэтому и было принято решение перенести в Королевский бастион. Площадка, конечно, не идеальная, но на данный момент она единственная для проведения таких мероприятий. Почему? Во-первых, потому что есть инфраструктура, есть соответствующие коммуникации, условия. Если рассматривать какую-либо другую площадку, опять же, это будут огромные затраты со стороны именно организаторов и со стороны тех, кто будет обеспечивать правопорядок и безопасность зрителей. То есть это огромные усилия, огромный титанический труд. Now I'm free to do all those things I ever wanted to do. Things that I know I was destined to do. Нормальный салют все равно минимум 7 часов, 8, да, готовить. А если салюты, допустим, большие салюты люди делают,
Ну, если там в Китае на Олимпиаде и так далее, люди там по 2 недели готовят, или там по месяцу готовят, устанавливают заряды. Ну, насколько сложно, все зависит как бы от оператора, да, который будет писать программу, вот эту фейерверочную под музыку, да, как он видит. Вот, ну, сперва музыку, да, подбирает, он подобрал музыку. И под эту музыку, что он вот хочет в небе увидеть, да, он как бы это пишет. Сказали громко не делать, чтобы там не мешать. Не, ну, во-первых, у нас время ограничено с 9 до 10. И мы как бы физически 10 команд не успеем. Да? Если бы это было несколько дней фестиваля, вот там, ну, в Беларуси мы были, и он идет там с 6 вечера, он там как бы музыка играет, да, а фейерверки все равно только можно, когда стемнеет. Но в Смоленске как бы после 10 нельзя, да, салют взорвать. Темнеет в 9, поэтому у нас час. Мы 10 команд реально не успеем. Просто хочется, да, сделать для города, чтобы люди видели, что какие на самом деле бывают фейерверки и салюты, да. Чтобы это вызывало не негативные эмоции, а только положительные. Чтобы люди посмотрели и были, чтобы видели, да, как бы, что это такое. Ну, пытались там в Китае, да, они там, день рождения было у Дженнифер Лопес. И вот хотели в воздухе там написать слова. Там, да, Дженни там или как-то. Ну, что-то вот у них там получилось, но не совсем это идеально, потому что это же геометрия, да, рассчитать так. Потому что когда шарик летит, он вращается, и неизвестно, где, в какой плоскости. В принципе, можно сделать там букву, да, но мы плоскости, это очень сложно сделать, чтобы он определенный. Как бы, если бы это было все так просто, мы на Красной площади мы наверняка бы увидели с Новым годом, да? Мы же ни разу не видели. А какие там деньги на салют тратятся? А такой надписи почему-то нет, потому что это невозможно. Сам салют, но мы условия поставили не более 5 минут. То есть, чтобы нам не надо там 10 или 15-минутные салюты, но чтобы там это было очень скучно. Пускай он будет 3 минуты салют, но насыщенный, интенсивный, чтобы была композиция, то есть такие условия. И мне, как организатор, мне только 2 вещи волнуются. Это безопасность и чтобы это было зрелищно. А эта площадка, во-первых, находится на историческом месте, Королевский бастион. Первый салют на Руси был именно в Смоленске. Возможно, даже с этого места никто этого не знает. И поэтому историческое место, исторический момент, исторический фестиваль фейерверков именно первый, межрегиональный. И я думаю, что в дальнейшем фестиваль может приобрести ранг не межрегионального, а даже, может быть, и международного. Вот и завершилась подготовка к фееричному шоу. Теперь команды смогут показать все свое мастерство зрителям. Каждая из них нарисует свою уникальную картину в ночном небе над Смоленском.
на город опустится ночь. Умолкнут птицы, затихнут звуки. Праздничный гром тишину гонит прочь. Мы радостно смотрим ввысь, поднимая руки. Это он, звездопад над Днепром. От улыбок и сказочных красок становится ярче, чем днем. Взлетают в небо тысячи огней, и мы стоим, затаив дыхание. Сердце рвется к звездам и бьется сильней. Скорей загадай желание. Пусть звезды сгорают всего лишь за миг, но радость в душе навсегда остается. Ты в сердце своем огонек зажги, и праздник снова к тебе вернется. Это он, звездопад над Днепром. От улыбок и сказочных красок становится ярче, чем днем. Взлетают в небо тысячи огней, и мы стоим, затаив дыхание. Сердце рвется к звездам и бьется сильней. Скорей загадай желание. Смоленский звездопад над Днепром. От улыбок и сказочных красок становится ярче, чем днем. Взлетают в небо тысячи огней, и мы стоим, затаив дыхание. Сердце рвется к звездам и бьется сильней. Загадай желание. Не, ну хотелось бы, конечно, чтобы он был как бы ежегодным, каждый год, да. Там в дальнейшем, может, через несколько лет хотелось бы, чтобы он стал международным, да. Хотелось бы, чтобы посмотреть, чтобы там из Италии приехали, постреляли. От кого зависит? Ну, финансовый вопрос, прежде всего. За той завесой тайны, которая всегда пиротехнику ограждала, а когда была отдельно в стороне, кулуарно, жители еще много узнают, чем богаты и могуч русская пиротехника. Поэтому, я думаю, Смоленский звездопад первый раз прошел, ну, не на отлично, но на хорошо.